Разрушение арматуры скафандра. С моими мозгами и твоими доспехами получится отличная команда. Дальше я не пойду. Мое укрытие, я не собираюсь отсюда выбираться до тех пор, пока обстановка не станет более благоприятной. Теперь уходи отсюда и не проболтайся.
Внимание! Радиационная опасность.
Состояние здоровья ухудшается. Поищите медицинскую помощь. Внимание! Радиационная опасность.
его. Он попадет прямо на поверхность. Я бы и сам это сделал, но слишком много было препятствий на моем пути к генератору. Возьми не больше того, что мне нужно.